Павел проснулся раньше обычного. Анна еще спала, завернувшись в одеяло. Он посмотрел на нее, как будто видел впервые. Аккуратные черты, чуть нахмуренные брови даже во сне, губы привычно сжатые. За 10 лет он так и не научился понимать, о чем она думает. Он встал, заварил кофе, как делал каждое утро, только теперь без спешки, потому что вчера его уволили. Это была не трагедия, просто сокращение. Но он не сказал Анне «пока». Он сел за стол, достал блокнот, в котором вел заметки для будущей книги, о которой знал только он, и начал писать. «Сегодня я не пошел на работу, потому что работы больше нет. Я не чувствую себя потерянным. Я чувствую странную тишину. Анна скоро проснется. Она спросит, почему я дома. И я, скорее всего, скажу, так надо. Я хочу попробовать не уйти, а остаться. Остаться рядом. Быть не кормильцем, а просто мужем. Интересно, что будет, если мужчина не уходит, когда теряет роль, а остается как человек? Он отложил блокнот, потом вымыл посуду, потом убрался, потом собрал ребенку завтрак и в этот день не сказал ей ничего. Анна пришла на кухню, как обычно, с телефоном в руке. Прокручивая новости, пила кофе. «Что-то случилось?» — спросила она, не отрываясь от экрана. «Нет», — ответил он, — «просто решил взять пару дней паузы». Она кивнула и больше не спросила. Вечером, когда она вернулась с работы, ужин был готов. Ребенок вымыт, квартира фашрилась. В порядке. Анна удивилась. «Ты решил стать домохозяином?» Он улыбнулся. «А что, если на время?» «Да?» «Только на время», — ответила она жестко. «Конечно», — согласился он. Но внутри почувствовал, возможно, это начало чего-то нового. В ту ночь он снова написал в блокноте. «Я думал, она спросит, как я, что я чувствую. Но она просто приняла. Наверное, она устала. Или ей все равно? Сегодня я сделал для нее все, что мог. А завтра попробую узнать, что ей нужно на самом деле. Не как жене, а как женщине». Он снова не отправил письмо. Но оно осталось. И именно с этого утра начнется большое преображение их семьи, в котором будет боль, откровение, улыбки и, самое главное, ответ на вопрос, что значит быть рядом, когда все рушится. Анна всегда была молчалива. Даже в школе ее звали «Леди Молчание». Она умела красиво слушать, понимать между строк, но почти никогда не говорить о себе, особенно о чувствах. Павел знал это и влюбился в это. Ему казалось, молчание Анны — это загадка, а он, как мужчина, должен ее разгадать. Прошло 10 лет, и вдруг он понял. Он все еще не знает, что у нее внутри. Третий день Павел оставался дома. Он убирался, готовил, возил сына в детский сад, читал на лавочке в ожидании и удивлялся, как много он упускал. Он начал видеть жизнь, которую до этого просто обслуживал. Он начал видеть свою семью не как рутину, а как сложную, живую, чувствующую систему, где каждый взгляд, пауза и жест значит больше, чем слова. Анна пришла с работы поздно, с усталым лицом, сумкой, полной документов и привычной сухой фразой. «Привет. Как день?» «Хорошо», — улыбнулся он. «У тебя?» «Усталый. Кофе остался?» Он налил ей кофе. Она села, молча пила и через несколько минут сказала: «А что, если ты не найдешь работу быстро?» «Тогда буду пока дома». Она посмотрела на него впервые за весь вечер. Долго, внимательно. «А ты не боишься?» «Чего?» «Быть никем».
Он ответил не сразу. «Я боюсь быть не тем, кто нужен тебе. А кто я? Разберусь». Анна опустила глаза. «А если ты нужен мне только как тот, кто все тащит? А если ты просто боишься сказать, что тебе больно?» Она подняла взгляд. И впервые за долгое время в ее глазах что-то дрогнуло. Позже, ночью, Павел снова записал в блокнот. «Сегодня я увидел в ней усталость. Не от работы, от всего. Мне кажется, она носит в себе что-то тяжелое, что-то, о чем не говорит даже себе. И мне страшно, что я этого не видел раньше. Не потому, что она скрывала, а потому, что я не спрашивал». Утром он встал раньше нее, как обычно. На столе оставил записку. «Если однажды ты захочешь не тащить, я рядом, просто рядом, не как опора, как человек». Анна прочитала ее молча. Потом долго смотрела в окно и вдруг, тихо, почти шепотом, сказала сама себе: «Как же я устала быть сильной». Но этого никто не услышал. Пока. Удивительно, как меняется мир, когда ты начинаешь смотреть по-настоящему. Не глазами, вниманием, не вбегая мимо, а оставаясь рядом. И Павел вдруг понял, что до этого жил как будто через стекло. Все было как надо, но не живое. А теперь каждый день приносил открытие. Маленькое, почти незаметное, но важное. Он начал замечать, как Анна каждое утро пьет кофе стоя. Быстро, в напряжении, словно готовясь к бою. Как она не закрывает плотно одну дверцу шкафа, чтобы тот не скрипел. Как каждый вечер, заходя домой, первым делом снимает кольцо с безымянного пальца. Не потому что не любит, а потому что оно ей жмет. Он заметил, что когда она смеется, она смотрит не на него, а в сторону, что она всегда спит ближе к краю, что она не поет, хотя раньше любила это делать под душем. Он начал видеть женщину, а не жену. И понял, она совсем не такая, какой он ее считал. Однажды он спросил: «А ты счастлива?» Она отвела взгляд. Слишком абстрактный вопрос. Тогда конкретно. «Тебе хорошо со мной?» Анна пожала плечами. «Ты хороший, надежный, заботливый. Просто я давно не думаю в таких категориях». «В каких?» «Хорошо, плохо, люблю, не люблю. У меня просто живу, функционирую». Эта фраза пронзила его сильнее, чем крик. «Функционирую». А где же чувство? Где живое? Где она? На следующий день он приготовил ужин не как всегда, а по рецепту ее детства. Тот самый яблочный пирог с корицей, о котором она однажды мимоходом вспоминала, когда говорила про бабушку. Он долго возился, но получилось. Анна зашла на кухню и вдруг остановилась. Запах. Теплый, домашний, знакомый. Что это? Пирог. Тот самый. Помнишь? Она молча подошла. Села. Павел отрезал ей кусок. «Спасибо», — прошептала она. «Я уже забыла, как это. Когда тебя помнят не по факту, а по сердцу». Он ничего не сказал. Просто сел рядом. Позже, когда она ушла спать, он снова открыл свой блокнот. Сегодня она впервые сказала «спасибо». Не за уборку, не за ужин, а за внимание. Похоже, мы начинаем говорить. Слова еще хрупкие. Но я буду рядом. Пока не научимся слышать друг друга заново. Анна не умела открываться. Даже самой себе. Привыкла держать все внутри. Быть сильной. Держать спину ровно, голос-то спокойным, а эмоции под контролем.
Так было проще, так было безопасно. До Павла. И даже после него она все еще боялась, что если раскроется, ее перестанут любить. Но однажды она сломалась. Мягко, почти бесшумно. Это был вечер. Обычный, как и все. Ребенок спал, на плите остывал суп, в комнате пахло мятным чаем. Павел читал, лежа на диване. Анна просто сидела на полу, прислонившись к стене. Тишина. Такая, как между двумя людьми, которые уже не чужие, но еще не совсем близкие. И вдруг она сказала: «Мне кажется, я не умею быть счастливой». Он отложил книгу. Посмотрел на нее. Анна не смотрела в ответ. Продолжала говорить, будто читая письмо вслух. «Я всегда думала, что счастье — это когда все хорошо. Деньги есть, ребенок здоров, муж дома. Но теперь я смотрю на нас, и все это есть. А внутри пусто». Он молчал. «Я боялась тебе сказать. Боялась, что ты подумаешь. Я неблагодарная, что ты стараешься, а я все равно недовольна». Павел встал, сел рядом, скользнул ладонью по ее плечу. «Анна, я не хочу, чтобы ты мне благодарила. Я хочу, чтобы ты была настоящая, даже если тебе плохо». Она сжала губы. «Тогда слушай». И она начала рассказывать. Все. Про детство, где не было нежности, только контроль. Про первую любовь, которая закончилась изменой. Про страх, что она никогда не будет достаточной ни для кого. Про вину за то, что иногда смотрела на Павла и не чувствовала ничего. Про усталость быть женой, матерью, работником, когда хочется просто быть Анной. Павел слушал. Не перебивал, не исправлял. Не говорил: «Ты все не так видишь». Он просто держал ее за руку. Когда она закончила, он сказал только одно: «Спасибо, что ты сказала. Теперь я, наконец, чувствую, что знаю тебя. Настоящую». Анна уткнулась в его плечо. И впервые за много лет заплакала. Не от боли, от облегчения. Позднее Павел записал в блокнот: «Сегодня она открылась. Не наполовину, не в контроле, полностью. И я увидел не слабость, а силу, самую большую силу, быть хрупкой, когда привык быть панцирем. Мне кажется, я снова влюбляюсь в нее, в настоящую». Иногда самые важные слова приходят не от взрослых, а от тех, кто еще не умеет врать, кто говорит то, что чувствует. Так и случилось в один тихий вечер, когда их сын, 6-летний Лева, вдруг сказал то, что изменило все. Этот день был обычным. Павел, как всегда, приготовил ужин, встретил Леву из сада, потом они рисовали динозавров и читали сказку о маленьком волке, который боялся темноты. Анна пришла чуть позже. Тихая, улыбчивая, спокойная. Она села рядом с ними на ковер, погладила сына по волосам. «Мам, а ты больше не грустишь?» — вдруг спросил Лева. Анна чуть растерялась. «А ты замечал, что я грущу?» «Ну да», — пожал плечами мальчик. «Ты раньше часто была с глазами, как будто в них дождик». Павел замер. Анна тоже. «А сейчас?» — осторожно спросила она. «Сейчас ты как будто вернулась. Только не с улицы, а изнутри». Анна не смогла сдержаться, накрыла лицо руками и заплакала. Но Лёва, к счастью, не испугался. Он просто обнял ее и сказал: «Мне так нравится, когда ты снова с нами. Когда ты смотришь, а не просто видишь». Позже Павел записал в своем блокноте: «Сегодня наш сын сказал то, что мы боялись признать, что мы были рядом, но отсутствовали,
что она вернулась, что я остался. А значит, все только начинается. Тят. В ту ночь Анна подошла к Павлу сама. Без просьбы, без повода. Просто так. Села рядом, прижалась. «Спасибо, что не убежал. Спасибо, что позволила остаться», — ответил он. Она посмотрела на него. Впервые. С мягкостью, а не с контролем. «Ты знаешь, ты делаешь меня лучше». «Нет», — покачал он головой. «Я просто перестал мешать тебе быть собой». И в этот момент между ними не было ни обязанностей, ни правил, никто за что отвечает. Были только двое, которые учились заново быть вместе. Люди часто спрашивают, почему мужчины уходят? Почему, когда становится тяжело, они исчезают, прячутся, закрываются? Но мало кто спрашивает, почему кто-то все же остается. Павел и сам не знал, почему остался в начале. Когда все только началось, когда его уволили, когда он стал замечать, как Анна отдаляется, когда чувствовал, что их брак — это больше жить вместе, чем быть вместе. Он мог уйти, и никто бы не осудил. Но что-то внутри удержало. Не чувство вины, не привычка, не жалость, а что-то большее. Он вспомнил один эпизод из прошлого. Им было по 23. Они жили в съемной однушке с облезлыми обоями. Тогда Анна заболела. Жуткий грипп. Горячка, слабость. Павел носил ей чай, ставил градусник, менял компрессы. А она плакала. Не от температуры, от страха, от ощущения, что она бесполезна, что не может ничего делать. И тогда он сказал ей: «Ты не обязана быть сильной, чтобы я тебя любил». Теперь ему 35. И он снова это повторяет. Себе, ей, их сыну, жизни. Ты не обязана быть идеальной. Ты не обязана всегда все тянуть. Я здесь не потому, что ты удобна, а потому, что я выбрал остаться. И это было не геройство. Это была любовь в повседневности. В один из вечеров они с Анной сидели на балконе. Молча. Просто слушали город. И вдруг она сказала: «Ты знаешь, я ведь думала, что ты уйдешь, когда остался без работы». «Почему?» «Потому что ты стал лишним. Я работала, тащила, решала, а ты просто был. Я думала, ты не выдержишь. А ты хотела, чтобы я ушел?» Анна покачала головой. «Нет. Я просто не верила, что кто-то может остаться, не требуя ничего взамен». Павел сжал ее руку. А я остался. Не потому, что все хорошо, а потому, что я твой, даже когда все плохо. Позже, записывая в блокнот, он написал: «Почему я остался? Потому что в этом мире, где все бегут, исчезают, ищут удобства, я хочу быть тем, кто выбирает глубину. Потому что любовь — это не про «когда все хорошо», а про «когда остался, и все стало лучше». Это случилось не сразу, не после крика, не после объятий, даже не после признания. Это случилось между ужином и сбором игрушек, между стиркой и чаепитием, между «поставь чайник» и «а ты где ключи видел?». Павел и Анна не объявили, что начинают заново. Они просто однажды поняли, что друг на друга смотрят по-другому, что больше не живут рядом, а живут вместе. Павел вернулся к работе. Удаленно, постепенно. Но теперь он не исчезал за компьютером. Он оставался вовлеченным и в сына, и в Анну, и в дом. Анна сменила место работы. Решила уйти с престижной, но выжимающей должности и устроилась в маленькое издательство, где могла заниматься любимым — читать, редактировать, думать, дышать.
Они не стали богаче, но стали живее. В один вечер Лёва подошел к ним, когда они сидели рядом на диване, и спросил: «А вы теперь друзья?» Анна засмеялась. «Почему, спрашиваешь? Просто вы раньше были как соседи, а теперь как будто как я и мой лучший друг Костик». Павел обнял жену. «Мы теперь даже лучше. Мы — семья, которая заново друг друга нашла». Они стали чаще говорить друг с другом, даже если разговоры были не идеальными. Научились не прятать усталость, страх, сомнения. И вдруг оказалось, ничего не разрушилось. Наоборот, все стало крепче. Однажды Анна, глядя на Павла, сказала: «Я ведь заново в тебя влюбляюсь. Только теперь не в образ, а в тебя настоящего, без ролей, без ожиданий, без внешнего блеска». Он ответил: «А я в тебя, которую раньше боялся тронуть, ту, что молчала, ту, которую я пропустил. А теперь вижу». Позже Павел записал в блокноте: «Мы не вернулись к тому, что было. Мы начали заново, с другими глазами, с честными словами, с тишиной, в которой есть понимание». Иногда второе начало лучше первого, потому что оно осознанное. Иногда самые важные вещи говорят не в лицо, не в порыве, а на бумаге, когда тишина в комнате, и никого нет, кроме мыслей и сердца. Анна не писала писем со школы. Но в один из выходных, когда Павел с Левой ушли гулять, она достала чистый лист и начала писать. Без цели, без плана, просто писать ему. Она не планировала отдавать, но письмо получилось другим, живым и важным. «Паш, я не знаю, когда ты это прочитаешь. Может, никогда, но я должна это сказать. Хотя бы на бумаге. Ты знаешь, я всегда молчала. Всю жизнь. Мне казалось, что если начну говорить, люди уйдут. Что они не смогут принять все, что внутри. Мою усталость, страх, цинизм, ранимость. Но ты остался. Не когда было красиво, а когда было пусто. Ты был рядом, когда я не верила ни в себя, ни в нас. Ты варил суп, когда я хотела сбежать. Ты гладил мне волосы, когда я сама себе казалась холодной. Ты не ломал мою тишину, ты сел рядом с ней. И я не знаю, как так вышло, но ты стал для меня местом, где не нужно притворяться. Знаешь, говорят, любовь — это когда тебя видят насквозь и не убегают, а ты остался. И я хочу, чтобы ты знал, я это вижу, и я здесь. Не из вежливости, не из долга, не ради ребенка. Я здесь, потому что ты стал моим выбором заново. Спасибо. Твоя А. Когда Павел вернулся с Левой, он нашел конверт на подушке. Без подписей. Просто белый. Он прочел. До конца. Положил ладонь на лист и закрыл глаза. А потом сел, взял блокнот, открыл пустую страницу и написал: «Сегодня она сказала все. Не в голос, но громко. И я понял. Мы спасли не только брак. Мы увидели друг в друге человека, а значит, у нас есть все». Прошло полгода. Их жизнь не стала сказкой. В ней все еще бывали ссоры, усталость, разбросанные игрушки и неоплаченные счета. Но что-то важное изменилось. Семья, которая прежде была системой с графиками и обязанностями, стала пространством, куда хочется возвращаться. Местом, где можно быть слабым, и тебя не унизят, где можно быть честным, и тебя не испугаются, где можно быть настоящим, и тебя примут. Анна теперь смеялась чаще. Не потому, что все было легко,
а потому что ей разрешили не держать все на себе. Павел теперь не боялся молчания, потому что знал, оно не между ними, а внутри них, и это нормально. А Лёва часто говорил: «Вы теперь как мои любимые мультики, только настоящие. Они стали жить, а не существовать». В воскресенье у них был день без дел. Они выключали телефоны, не строили планов, ели простую еду и гуляли, как семья, которой никто ничего не должен. В один из таких дней Павел вдруг сказал: «Я хочу, чтобы наш дом был не крепостью, а садом, где можно не защищаться, а расти». Анна кивнула. «Тогда я буду тем, кто иногда поливает тебя, когда ты вянешь. А я бы тем, кто убирает сорняки, когда ты их не замечаешь». Они оба рассмеялись, и в этой шутке было больше любви, чем в тысячах признаний. Соседи начали замечать изменения. «Анна стала мягче», — шептали женщины у подъезда. «Павел как будто стал светиться», — говорил почтальон. «А у вас что, медовый месяц?» — шутила воспитательница в саду. Они не отвечали, просто держались за руки, потому что им больше не нужно было ничего доказывать ни друг другу, ни миру. Их семья стала не идеальной картинкой, а местом силы, где каждый мог упасть и быть поднят, слабеть и быть понятым, уставать и быть обнятым. Павел записал в блокнот: «Мы больше не спасаем брак. Мы создаем дом, в котором хочется быть. Мы не пара, которую удержали обстоятельства. Мы-то люди, которые выбрали не убегать, а остаться. И это сильнее любого жили долго и счастливо. Па». Иногда самые настоящие вещи происходят в полной тишине, без вспышек, без фанфар, без громких слов. Именно в такой тишине Павел и Анна дожидались утра, сидя на веранде, укутавшись в одно большое одеяло. Был обычный день. Солнечный. Они укладывали Леву спать, мыли посуду, обсуждали новый рецепт, смотрели, как кошка снова пытается залезть в шкаф. Ничего особенного. И в этом была вся суть. Павел взглянул на Анну. Она сидела с чашкой чая, босая, с растрепанными волосами, в его старом свитере. И он подумал: вот она, женщина, которую я учусь любить заново каждый день. Не потому, что она изменилась, а потому, что я, наконец, разглядел ее по-настоящему. Он не сказал этого вслух. Не нужно было. Анна посмотрела на него, улыбнулась. И этого было достаточно. Они оба знали, жизнь не стала сказкой, но она стала их. С искренностью, с выбором, с теплом, с правом быть настоящими. Они вспоминали путь, который прошли. От отдаления до приближения. От привычки до осознанности. От просто жить вместе до создавать вместе. Анна тихо сказала: «Мы могли не справиться». Павел кивнул. «Но справились. Потому что ты остался?» Он покачал головой. «Потому что ты пустила меня обратно». На прощание день подарил им золотой закат. Небо было чистым, легкий ветер колыхал занавески, пахло яблоками, хлебом и чем-то еще, спокойствием. И в этой тишине не было страха, не было вины, не было борьбы. В ней было все: прощение, доверие, любовь. Та самая, зрелая, настоящая, не как в кино, а как в жизни, которую выбирают снова и снова. Павел открыл блокнот, последнюю страницу, и написал: «Мы дошли не до финала, а до настоящего начала. Теперь я знаю. Любовь — это когда в тишине двое слышат друг друга и остаются навсегда».